Всем привет! У меня стал плохо открываться выдвижной ящик кухни со скрипом. Ящик большой и, скорее всего, деформировались направляющие. Видно, что ролики стоят криво. Каждая из направляющих держится всего на двух шурупах. Эта кухня досталась мне от прошлой хозяйки квартиры. И сколько ей лет, я не знаю. На правой стороне ящика ролик стоит ровно, но износ есть. Направляющая крепится на 6 саморезах. А на левой стороне ящика направляющая крепится также, но ролик оторван, и его туда уже не вставить, так как там трещина. Чтобы восстановить легкий ход ящика, я купил вот такой комплект за 356 рублей, который называется Металлобокс, также его называют Метабокс. Его размеры: длина 500 мм и высота 86 мм, такие же, как у старого, чтобы ничего не переделывать. Купить его можно в специализированном магазине мебельной фурнитуры или в крупном строительном гипермаркете. Для работы мне понадобится сверло 2 мм, саморезы 16 мм, дрель и крестовая отвертка. Новые направляющие я закрепил на старое отверстие. Саморезы нужно использовать такие, чтобы шляпка не сильно выпирала, иначе ролики ящика будут за них цепляться. Отверстия в новых направляющих расположены там же, где и у старых, и для надежности я закреплю их дополнительно саморезами около ролика и посередине. Вы спросите, где же мой шуруповерт? К сожалению, я отдал его попользоваться брату, поэтому кручу отверткой. Около ролика есть пустое отверстие под саморез, его я тоже использую. Таким же образом я заменил вторую направляющую. Сверлом 2 мм просверлил дополнительное отверстие над роликом и посередине, главное насквозь не пройти. Дальше я комментировать свидетельствия не буду, расскажу, как же сломался ролик на ящике. Просто мой младший сын вытащил ящик до конца и повис на нем, и тут что-то хрустнуло. Хорошо я был рядом. Понятно, что мне все равно когда-нибудь пришлось бы менять направляющие, так как кухня уже старая и ролики имеют свойство изнашиваться. В моей кухне еще 4 выдвижных ящика, там ролики на месте, но выдвигаются они уже не как по маслу, тоже немного со скрипом. Так что на них мне тоже придется потратить некоторое количество своих сил и времени. Рука уже устала крутить, я перемотаю немного вперед, туда, где я уже заменил направляющие на ящике. Высота этих направляющих 86 мм, и они по сути являются каркасом ящика, так как соединяют заднюю стенку, дно и фасад в единое целое. Короче, я все собрал и теперь хочу проверить. Задвигается хорошо, но упирается слева фасадом в столешницу, а справа фасад заметно ниже. Но бояться тут не стоит, так как высота фасада регулируется. Я снял ящик и сейчас отрегулирую. Со стороны фасада откручиваем верхний фиксирующий винт и опускаем фасад, поворачивая нижний винт по часовой стрелке, после чего затягиваем фиксирующий винт. Максимальная величина хода регулировки 2 мм, поэтому справа я подниму фасад до максимума. Также ослабляем фиксатор и поворачиваем регулировочный винт по часовой стрелке. Затягиваем фиксатор. После этого ставим ящик на место и проверяем. Ящик встает как надо, все четко. Всем спасибо за просмотр, пока.